Ольга Бергольц. Я говорю с тобой под свист снарядов. Я говорю с тобой под свист снарядов, угрюмым заревом озарена. Я говорю с тобой из Ленинграда, страна моя, печальная страна. Кронштадтский злой, неукротимый ветер в лицо мое закинутое бьет. В бомбоубежище заснули дети, ночная стража стала у ворот. Над Ленинградом смертная угроза, бессонной ночи, тяжек день любой. Но мы забыли, что такое слезы, что называлось страхом и мольбой. Я говорю, нас, граждан Ленинграда, не поколеблет грохот канонад. И если завтра будут баррикады, мы не покинем наших баррикад. И женщины с бойцами встанут рядом, и дети нам патроны поднесут. И над всеми нами зацветут старинные знамена Петрограда. Рукою сжав обугленное сердце, такое обещание даю. Я, горожанка, мать красноармейца, погибшего под Стрельною в бою. Мы будем драться с беззаветной силой, мы одолеем бешеных зверей. Мы победим, клянусь тебе, Россия, от имени российских матерей.